И земля, еще хочется сказать одно слово, что мы вот сейчас, у нас фестиваль на природе, и земля — это такое большое живое существо. Мы живем на ней, и очень важно, каким образом мы это делаем. Вот сейчас мы с ребятами два раза здесь убирали мусор. Он, естественно, опять накопится, его нужно будет опять убирать. И эта проблема такая нерешаемая совершенно, но я вот верю, что она решится через людей, которые хотят жить на природе, то есть которые хотят жить в экопоселении. Вот там много друзей у костра, которые живут в своих родовых поместьях. Это такая форма жизни на природе, когда ты живешь именно своей семьей на своей земле. Там у тебя свой дом, все свое, садик, прудик, живая изгородь. Вот. И я думаю, что именно эти люди, потому что они, ну, такая ставка на них, наверное, потому что они сделают так, чтобы меньше мусорить, чтобы меньше войн было. Мне так кажется, потому что люди, которые постоянно взаимодействуют с землей, у них мысли все лучше, все чище, все красивее. Вот об этом песня. Я иду по земле, босоногий хозяин, по любимой земле, где солнце светит веками. Здесь в прекрасном саду родился в теле Адама, поиграем в игру. Я землянин, и дом у меня один, здесь над нами. Я солнце, весь мир един. Я иду по земле сквозь время и расстояние, вместо гнезд диких птиц я города воздвигаю. Мне подвластен весь мир, игра качает сознание птицам. Здесь у нас один.